Лично я обычно просыпаюсь где-то около 6:30 утра, иногда и к 7. Обычно я не сплю позже 7 утра. Первое, что я делаю после пробуждения, беру ручку с прикроватной тумбочки и блокнот и записываю время, когда проснулся. Да, я сплю с телефоном в комнате, понимаю, это считают плохой привычкой, и у этого есть свои риски. Но примерно за час до сна я перевожу телефон в авиарежим, а будильник обычно ставлю на 6:30 утра. В какие-то дни меня будет будильник, в другие просыпаюсь раньше. И да, бывает, будильник срабатывает, я жму повтор пару раз, и обычно к 7 я уже встаю с кровати.